Ви ще чекаєте, далі? Мене, що чи от... Ні, я хочу зайти, бо не не пускаєте. Пускаю. Зайти під а Бу, не пускають. А пускають? що не пускають? Я не знаю, це, це до вас питання. Я ж тут підневільний. <кх> Мені сказали, йди, сказали, говори, я це роблю. Так, а ви якісь ЦУ отримали сьогодні від е, партії? Що говорите на вашу шоу? На тему трансплантології? Ну, ви знаєте, це якраз той випадок, коли можна чітко говорити свою позицію, а часто доведеться говорити не свою позицію. Ні, на щастя ні. Доброго вечора. Мене звати Віктор Коломієць і це автолайф. Все, що відбувається за лаштунками, шоу Савіка Шустера. Борис Михайлович, добрый вечер. С программой «Автолайф» все, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. С какими настроениями идете на программу? С хорошим, позитивным и оптимистичным. Мне кажется, отличный повод сегодня донести те мысли, которые бурлят в наших головах уже давно. Собрались эксперты очень высокого класса. Есть два профессора, которые эксперты в области пересадки почек, пересадки печени. Ну, я третий эксперт в области пересадки сердца. И мы сегодня хотим донести людям через, конечно, эту программу те мысли, которые нас посещают, когда мы видим, как умирают наши пациенты, и мы не можем оказать им помощь. Наша аудитория сегодня – это члены нашего клуба 3 тв Мы впервые пригласили их и предложили им стать героями в нашей студии. Они нашли время и средства, чтобы приехать сюда. Этим людям интересна тема трансплантация в Украине шанс на жизнь или спекуляция? Мы спросили у нашей аудитории, готовы ли э, люди, приехавшие сегодня сюда, стать донорами органов после смерти. Готовы ли они жертвовать? Вот какой результат мы получили. Итак, 70% нашей аудитории сказали, что мы готовы жертвовать. 70% людей в студии, в студии э, готовы отдать свои органы, да? Я вас уверяю, если бы, если бы кто-то, если бы вот все эти люди видели глаза мамочки, которая в реанимации смотрит на тебя и лежит ее 14-летний ребенок, и мамочка, и мамочке ты говоришь, что ничего сделать нельзя. Вот если бы кто-то из этих людей видел глаза той мамочки, здесь бы было бы 100 на 0. Іван, а ви готові е, от, свої органи віддати е, пацієнтам, які цього потребують після вашої смерті? Е, я думав над цим в, в принципі так, але для мене буде краще. Ну я, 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 я мабуть, я за життя. А можливо, я до цього дійду, що я не пишу таку заяву, але зараз я про це не хочу думати, тому що дуже багато планів попереду хочеться ще пожити. Якщо я допоможу комусь іншому жити далі, то це прекрасно. Слухайте, але таке життя швидкоплинне, що ти не знаєш, що буде з тобою через 5 хвилин, через один день чи Абсолютно, через. рік. Абсолютно точно. То саме, саме тому я ж кажу, що якщо. якщо е... Чья смерть дарует кому-то то это, может быть, и есть такая философия христианской морали. Я сделал официальное заявление. У меня есть своя официальная страница. И в Ютьюбе есть страница Бориса Дурова. Можете зайти и посмотреть. Там трехминутный ролик, где я говорю, что я Борис Тадуров, кардиохирург, находясь в доброй памяти и в здравом уме, разрешаю взять мои органы после смерти для спасения другим людям. Я это сделал официально, это есть на моей странице. То есть это практически документальное подтверждение того, что я считаю, это нотариальное подтверждение того, потому что любое официальное заявление приравнивается к документу уже. Так что я это сделал еще несколько месяцев назад для примера другим людям. Вы знаете, глава комитета Верховной Рады по здравоохранению Ольга Богомолец выступает категорически против презумпции Я согласия. Согласен. Вы, как вы думаете, почему она выступает с такой позиции? Были ли у вас по этому поводу какие-то дискуссии, дебаты? Каждый депутат, находясь в своем кресле, думает с первого дня депутатства, как продлить это удовольствие на следующий срок. И делают некоторые шаги для того, чтобы завоевать доверие у людей. Один из таких приемчиков ⁇ это запугать людей и выступить в роли героя, который их защищает. В данном случае некоторые депутаты э, защищают в кавычках наших пациентов от нас, трансплантологов. Они говорят, что вот есть черные трансплантологи, которые вас хотят прямо на автобусной остановке разобрать на органы, но мы им не дадим, мы просто не примем закон. При этом забывая, что каждый день умирает в Украине 9 человек, которые так и не получили органы, которые могли бы им спасти жизнь. 9 человек в день. На всех автомобильных дорогах умирает в среднем 3. Представляете, это в три раза больше, чем во всех автомобильных катастрофах в год 5 тысяч. А они пиарятся. Сколько всего за время вашей работы вы сделали пересадок? Знаете, это Всего 4. 4. Таким да, вот законодательством. Сегодня вы увидите одного из пациентов, Вадик Соколов, который живет 13 лет после моей пересадки. Угу. Это такая сегодня визитная карточка нашей медицины. Каково ощущение, вот, когда вы только вот после операции проснулись, вы почувствовали, что у вас новое сердце? Конечно. Что вы почувствовали тогда? Почувствовал, что Запорожец, старый ушастик. Поставили движок от Мерседес. А кто вам подарил сердце, вы знаете? Я случайно узнал, вообще у нас по закону это не положено. Но так случилось, что где делали в институте Шалимова в это отделение медсестра, которая участвовала при заборе этого сердца. Ее отец ну, попал туда на операцию. И она говорит, я помню, когда приезжал Борис Михайлович, там делали забор. Кажется, вот он, Иван Михайлович, молодой человек, 26 лет, курсант университета внутренних дел. И я всегда, вот, не знаю, его родственников, больше ничего, но я считаю, что эти люди, родственники, которые дали согласие, совершили гражданский подвиг тогда. Потому что дали жизнь не только мне, но еще взяли две почки, еще двум людям пересадили почки. То есть три человека стали жить более-менее нормальной жизнью. Вот вы почувствовали какое-то внутреннее какое-то изменение в себе? Вы получили сердце другого человека, а в сердце, как известно, находится душа. Появились новые ощущения, новые привычки. Вот. Такие, ну вот, например, я никогда не готовил, для меня проблема была даже разогреть там борщ, суп на Это И вдруг резко у меня кулинарии, такой интерес, я начал готовить все передачи, вот тогда были модные там по кулинарии, все записывал там. В интернете начал потом искать все это. И до сих пор готовлю, в общем-то, я дома, дома хозяин, жена приходит, ужин готов, обед готовлю, первый, второй, третий. Вот, поэтому такой нездоровый интерес к этому, так сказать, проявил. Другой вопрос, в общем-то, любил, да, читать литературу, особенно классическую. Но вдруг захотелось все это, как все это произошло, выдать на бумагу и написал книгу, в общем-то, в таком... В очень популярном виде, как все это, как я дошел до этой жизни и так, как все произошло. Многие говорят, что э, с новым сердцем, э, ну приходит новая душа. Э, после пересадки что-то изменилось в твоей жизни? Знаете, это больше не новая душа, ты просто после того, что ты переживаешь во время этого периода, ты много пересмешиваешься, а душа она на месте. Просто она уже потрепанная немножко, закаленная. Сейчас мы пообщаемся с человеком, у которого пересажены сразу сердце и легкие. Добрый вечер. Вы мне нужны? Я? Да. У вас, ну, скажем так, чужое сердце и чужие легкие. Как вам дышится? Как вам вообще живется с органами, которые изначально вам не принадлежали? У меня не чужое сердце, я донорское, но уже свое. Вот. Как дышится? Как обычному здоровому человеку дышится? Все нормально. Никакого дискомфорта, ничего. Знаете, часто говорят, что получая новое сердце, вы получаете новую душу. Вы это почувствовали? Что-то изменилось в вашей жизни? Честно сказать, ничего не изменилось. Ничего не почувствовал. Почувствовал только, что физически могу все делать, как все здоровые Я знаю, что после вот этой операции вы решили посвятить себя медицине. Так ли это? Ну, ну да. Ну как посвятить? Ну, закончил среднее специальное медицинское медбрат. Медсестра, так сказать. Где вы работаете? <laughs> Институтом МОСОВА, сердечно-сосудистая хирургия. Я знаю о том, что у вас искусственное сердце. Как вы себя вообще чувствуете? Вот... Нормально. Отлично. А покажите, как оно, как оно работает, как оно действует. Я не покажу. Покажу только, я могу показать. Батарейки, компьютер. <laughs> все, вот батарейки одна, вот вторая вот компьютер и все. И насколько вам хватает? Одной ну, батарейки, батарейки на 4 часа хватает. Угу. Иногда бывает на 5 но резко. половиной. Ну, я так понимаю, что вы все равно ждете вы на очереди на пересадку да. сердца, да? И какие, каковы шансы, каковы перспективы? Обещают, что скоро сделаем. А где, будете, где будет операция проходить? Говорят, в Беларуси. Хотя захотелось, угу. чтобы здесь была, в Украине. но... видели, у вас такая немножко ЧП произошло, да? Конечно, Вы да, меняли да. батареи друг да. другу. No, да. да, а почему так случилось? Ну, потому что время ограничено на батарее, там когда выходит лимит времени, она подает сигнал, что ее нужно заменить. То есть либо подключаешь запасную, ну, либо я взяла основной блок из еще один сменный с собой и поставила его. То есть теперь у меня опять еще 4 часа дополнительных есть. А сколько времени дается на то, чтобы поменять батарею? Ну это на протяжении того, как она вот Ты стараешься сразу ее поменять, потому что сигнал не прекратится, пока ты не поменяешь. Вы уже привыкли к тому, чтобы у нас все время с собой эту сумку. Ну да, ее никуда Я не денешь. С... <сих> вы? Э... Конечно. Даже, даже, даже помню э, фамилия ребенка. Это. даже об этой операции. Трехлетний мальчик, 87-й год, январь месяц, декабрь месяц. Фамилия Губка. Врожденный порог сердца, Баталов проток. И я молодой кардиохирург, который только закончил институт и пришел в институт Амосова и сделал эту операцию на третьем месяце после прихода. Знаете, когда-то я слышал одну программу с вашим участием, где вы рассказывали какую-то экстремальную историю, когда вы с пакетом с сердцем бежали куда-то. Расскажите, может, поподробнее. Это об этом. была первая пересадка сердца, которую мы делали в 2001 году, 2 марта 2001 года. В городе был гололед очень страшный, после дождя все замерзло, машины не ходили. И э, в этот момент появился донор в институте нейрохирургии. И я приехал туда вечером, забрал сердце. Ну, я так вкратце, да, забрал сердце и вышел ночью во двор института э, нейрохирургии с контейнером со льдом, с плавающим сердцем. И понял, что никакая машина за мной не приехала. И я ночью с этим контейнером стоял в темном дворе, потом пошел там на улицу Артема, Мануильского, Артема, стоял полчаса, ждал. Машины. Так, так машины и не было. В конечном итоге на попутной машине я доехал до института. Мы успели, слава богу. Но это была очень такая история. Я знаю, что, вы, получили... я знаю, что вы потом получили нагоняй за, это, за эту историю. Да? Что а все, кто что-то новое делают, все потом получают нагоняй. Вы помните свою какую-то самую экстремальную операцию? Или может быть та, которая вам запомнилась вот на всю жизнь? Да, была такая операция, когда я оперировал одного генерала, очень важного и известного. И это было в институте Шалимова, где операционная находится внутри здания, нет окон. Была ночь, и выключился свет. И мы оказались в кромешной темноте, полной темноте. И в этот момент сердце еще не, не запустили, оно стояло. И отключился аппарат искусственного кровообращения, дыхательный аппарат, свет. Все, кромешная тьма. На какое-то время нам хватило подсветки телефоном, чтобы хоть что-то видеть, но свет не включился и через 5 минут, и через 10, и через 15. И в этот момент был такой вот очень критичный и стрессовый для нас, для всех, потому что понимали, что можем потерять пациента. За это время мой ассистент размылся, побежал в переход на трамвайную остановку, купил два китайских фонарика. И при помощи этих двух фонариков и вручную крутили машину, мы закончили операцию, пока не приехал МЧС и не, там, такой дядька в ватнике и в шапке зашел в операционную с мотком проводов и говорит, вот, подключайтесь. Вот, и мы подключились, и прошло 40 минут. 40 минут в кромешной тьме при помощи китайского фонарика я делал операцию на сердце. Это был стресс, наверное, самый большой в моей жизни, который я пережил. Знаю историю, что вы два года провели в тюрьме. Да. Так ли это? Ну, почти, а, почти два года, да. Я знаю, что вы подавали апелляцию, вы хотели оправдать свое имя. Чем это закончилась история? Э -э, ничем. Это продолжается уже седьмой год. То есть уголовное дело, э -э, возбужденное в 2010 году, и в результате возбуждения этого уголовного дела я провел практически два года в СИЗО. Э -э, оно до сих пор идет. Сначала предъявляли... Э -э обвинение по, тому, по 149 статье – это статья, которая предусматривает торговлю людьми. В дальнейшем суд, когда рассмотрел уже материалы немного, прокуратура изменила обвинение и предъявили 143-ю статью, которая предусматривает ответственность за нарушение порядка трансплантации. Хотя у нас порядка трансплантации на тот момент вообще не было в Украине. То есть как можно было нарушить то, чего не существует вообще, невозможно. Хотя мы придерживались международных стандартов. И в 2012 году были приняты украинский порядок трансплантации в Украине. Он соответствует международным стандартам. То есть то, чему мы придерживались. А уголовное дело было первой инстанцией закрыто по срокам давности. Апелляционный суд поддержал. А когда в Верховном суде я сказал, что я направил свои ну, требования в Европейский суд, то э, Верховный суд решил отправить это уголовное дело на новое рассмотрение в составе нового суда. Поэтому мы в седьмой год э, рассматриваем это уголовное дело и находимся в самом начале. Мы спросили украинцев, как они отнесутся к тому, что если в Украине поменяют закон о трансплантации и введут ту самую презумпцию согласия. Это значит, что после смерти человека могут изъять органы без согласия родственников, если при жизни человек от этого не отказался. Вы знаете нашу политику и наших врачей? Очень страшно. Думаю, что это правильно, но должна быть соответствующая правовая норма, потому что может много значений, ну, появиться на этом фоне. Например, просто крадежка органов, или будут змушивать родителей отдавать. Это немного небезопасно. Для спасения других жизней, я считаю, это очень хорошая идея. Ну, и нужно было бы это сделать, хотя на своем опыте, наверное, я не представляю, чтобы я тоже разрешила своего близкого человека беспокоить после смерти. Но не знаю. Страна, ну, наверное, на уровне Мексики. І все возможно. Якщо не буде будет, будет молодих людей вистачати. И... Чим так незадоволення? Цю чорну транспорту. <плутую> це, це міф. міф. У ну, мене сестра була донором. Ми в Шалімова робили 13 років назад пересадку. Ми стільки пройшли обстежень, щоб вона мені чи вона мені підходить. Ми дві неділі лежали в лікарні, провіряли, чи вона мені підходить по всяких медичних параметрах, чи вона здорова, стільки аналізів поздавали. А тут просто кажуть, що будуть по вулиці ловити людей і вирізати з них органи. Ну це просто це нереально. і Це детський садік. Видом завіл за з трибуни Верховної Ради. Чорновецький, будучи тоді ще депутатом Верховного Совета. Черновецький лє Ле, ліоні, торі космос, он сказав, що трансплантологи будуть їздити на машинах і по ночам збивати людей для того, щоб потім забирати у них органи цих людей на чолі пише, що вони не віл, інфіковані, не гепатитні, чи яка них група крові це що на чолі пише. Итак, начало нашей программы. 70% сказали «да», «я согласен стать донором». Что сейчас? 97% в нашей студии а, согласны стать донорами. Ваше мнение изменилось. Почему? Да. Услышал представителей медицины, и все у меня изменилось. В лучшую сторону. В лучшую сторону это что значит? Это что надо делать трансплантацию в Украине и надо финансировать украинцев. Хорошо, мы принимаем этот закон, то есть по умолчанию всех можно будет, скажем так, трансплантировать. Где гарантия того, что человек поступает там, ну, под вопросом, да, нет, будет жить, не будет жить? Врач говорит, пострел, ну никто. Все, до свидания. Где гарантия этого, что это не будет происходить на практике? В теории может быть, но в практике навряд ли. Поменялись в том, что все-таки трансплантация нужна. Но опять-таки нужно обязательно уже ну, каким-то образом контролировать. Медицинский контроль. Потому что вот я с черепно-мозговой травмой, когда лежал, меня можно было вылечить, а можно было превратить в донора. Просто залить э, медикаменты. Ну я сначала с религийных мотивов боялся, но потом посмотрел на людей, которые действительно страдают и изменил свою думку. Все-таки требуется принимать этот закон. Живые примеры люди, которые, которые уже это сделали, они ходят, кто с искусственным сердцем, кто с пересадкой сердца, они живут, они говорят, что мы нормальные, здоровые, мы такие же, как и вы. Хотя, в принципе, раньше нам казалось, что это какой-то космос. И мое мнение сначала было, я, конечно, пришел, я написал, что унижение, но чувствуется все-таки унижение, когда смотришь, то, что происходит вокруг. Но после этой передачи действительно какой-то уверенности и надежды стало намного больше. Дмитрий Михайлович, с какой эмоцией идете с программы? <свят> Я с позитивной, потому что очень сильно поменялось мнение людей значительно, резко поменялось. И это была наша цель донести информацию объективную э, и поменять что-то в головах у наших людей. Э, вместе с тем, хотелось бы обратиться к депутатам э, с какими-то словами, потому что сегодня слово за ними. Мы сделали все, что могли. Мы поставили механические сердца, мы сделали пересадки сердца, мы организовали целую службу, мы готовим карты. Кадры. Сегодня без них, дальше, мы уперлись. Бояться нужно не, не стать донором после смерти, а стать реципиентом при жизни, не имея шансов спасти себя. Чье выступление сегодня вас впечатлило больше всего? Вот этого мальчика с пересаженным сердцем. По-моему, он самое мудрое сегодня говорил слово. Я хочу сказать вам за тех людей, которых нет в студии, которые борются сейчас за свою жизнь, так же, как я боролся. Я тогда лежал и думал, почему моя жизнь зависит от их решений. Почему от одной бумажки решится умру я или выживу? Поймите, для тех людей, которые борются за жизнь, им плевать, что вы, вы красиво говорите здесь. Но им важно услышать только одно, что вы приняли этот закон, и у них есть шанс выжить, и все. Вот такая у тебя была активное такое выступление во время эфира. Откуда такое вот, вот эта вот радикальная такая позиция? Я просто злой на это все. Я был на месте людей этих. Я был, я терпел это все. Я ждал помощи от нашего правительства, ее не было нигде. И я просто перестал верить ему все. Тань, а какие эмоции и какие выводы ты сделала из сегодняшней программы? Что это было для тебя? Слушай, наверное, самая страшная тема за год, которая у нас была на 3 ТВ. Но опять же таки страшная, она становится во причине там, незнания и непонимания. И страшная, потому что ты понимаешь, что ты говоришь о человеческой жизни. Страшная, потому что в студии у тебя сидят люди, которые говорят, что нам ваши законы. Мы хотим просто жить мы зависим от ваших бумажек. И мы показали истории людей, которые, которых нет уже. Детей, которых нет уже. И, конечно же, это страшно. На нашем канале работают совершенно разные люди. Сейчас вы увидите, как выглядят режиссер на площадке и гостевой редактор. Помашите ручкой. Передаю привет маме. <смех> <смех> а ну, что, откуда это? Всегда перед новым годом хочется показать людей, которые э, всю программу остаются за кадром. Это наши операторы. Ребята, это наш оператор Дмитрий. Ну и это наш оператор Вадим. Конечно же, мы хотим вас поздравить с наступающим новым годом, с наступающим Рождеством и надеюсь до скорых встреч.